не Ще сам насамперед подякувати глядачам, що ходять на ігри, нас не забувають. З кожним разом все більше і більше проходять. Ну, гра була трошки провальна для нас. В принципі, в захисті десь провали були якісь. Підбирання програли. Я думаю, будемо ще працювати, все в нас вийде в подальшому часі. Поки дозволяє здоров'я, все нормально, хитає сил. В принципі. Для відновлення дають віддихнути, тренер дає віддихнути. На тренуваннях не сильно вже грузить, бо друзі. нормально. В принципі, себе відчуває добре. Розкажіть про те, яке ви Я сам з міста Луцька грав. П'ять сезонів чи 4 в Луцьку, потім поїхав в Севастополь. Так як Україна трошки там вийшовся розвал в країні, то я приїхав назад в Луцьку, дограв чемпіонат в тому році за Луцьку команду. В принципі, на цей рік опинився тут. Я радий цьому. Дякую. Ну як сезон зіграв? Я зіграв мало часу з ними, я тільки приїхав. На плей-оффи там було буквально шість ігор, що з ними зіграв. У мене була травма в цей час. Я зламав е в руку в лікціону свободу. Я з ними там сильно не зігрався. Зараз, думаю, в принципі, є час для цього, щоб зігратися і буде все виходити далі. Думаю, всі в принципі, хочуть боротися до плей оффа будемо все робити на максимум. Дякую. Я хочу сказать, что я горд своими парнями. Мне абсолютно не стыдно смотреть никому в лицо за нашу игру. Мои парни били сегодня до самой последней секунды. Они показали самое главное, это характер. Победы придут, мы играли хорошо. Во многих моментах были ошибки, но парни играли с желанием. Это самое главное на сегодняшний момент. Они бились, они играли агрессивно, они лезли под кольцо, старались защитить. Во многих моментах уже просто не хватало сил, но никто не опускал руки, и мы бились до самого конца. За это я очень сильно им благодарен. Много потеряли, много передач? Еще раз. Я с вами согласен, над подбором нужно работать, насчет передач. Чем больше мы их даем, тем лучше. Чем больше у нас мы стараемся играть шире и гонять мяч как можно быстрее по периметру. Это тренерская установка. Пока сегодня было много передач, но это эффект усталости от вчерашней игры. Вы сами понимаете, что нелегко играть каждый день. И многие парни сыграли, как, например, Эдик, 35 минут каждый день. Это очень непросто. Uh -huh. Во-первых, я просил игроков бежать как можно быстрее атаковать, так как времени оставалось все меньше я не могу сказать, что мы сбились на индивидуальные действия. Все равно мы играли взаимодействие, все равно были пикинг-роллы, были пикинкопы. Антон Давидюк забил, если я не ошибаюсь, 3-3 очков в последней четверти. это все было от взаимодействия. Давайте дождемся официальной информации. Может, Сейчас всем нелегко. Но, как я сказал, самое главное, что у них парней есть характер. Все остальное придет. Понятно. Понимаете, дело в том, что тренировочный процесс и сезон обычно проходит на протяжении 45 дней. Да, у нас его не было, поэтому сейчас мы форсируем события, у нас не было времени отрабатывать индивидуальные качества, поэтому пока так. Но самое главное – это то, что парни проявляют характер. Все остальное придет, все остальное мы доработаем. Спасибо.